Родились зимы на рогах больших коров, и дворы, будто корзины, полны снега до краев. Снова утро лединки крошит с легких веток на лицо. Я гляжу, мои калоши снова зелены намертво в крыльцо. Я гляжу, а до опушки только снег, а пустота. Из трубы твоей избушки бьется дым, как хвост кота. Я узнаю, сколько будет в этой жизни декабрей, если вновь меня разбудит храп сугробов, скрип дверей. Спасибо, моя любимая. Видишь, пап, это вот и есть поэзия в действии.